Здравствуйте, уважаемые зрители! Сегодня у нас необычный, знаменательный день выхода передачи. Это 7 апреля. 8 лет прошло с апрельских событий 2010 года. Это слишком все еще свежо в памяти. Исторически это еще очень близко. И эти события до сих пор, в принципе, продолжают оказывать прямое влияние на сегодняшние процессы, потому что они стали неким мерилом уже, по которым мы как-то пытаемся себя сориентировать во времени и в пространстве, и в событиях, в политическом укладе страны, ее общественной жизни. Но кроме того, 7 апреля, конечно, это некий водораздел, который и в 2010 году разделил общество, и в принципе до сих пор на этот день, на апрельскую революцию, в обществе до сих пор существуют крайне полярные точки зрения. Сегодня у нас очень интересный гость. Это известный общественный деятель Адиль Турдукулов. Ну, в принципе, Адиль, вы помимо того, что политик, общественный деятель, гражданский активист, вы еще сам медийный человек. Вы ведете несколько видеопередач, пишете, вы очень заметны в социальных сетях. Поэтому, я думаю, наш разговор сегодня будет, просто больше напоминать, может, беседу какую-то. Первый вопрос я хочу задать. Вообще я предлагаю сегодняшнюю тему построить вокруг состояния современной оппозиции. Тема действительно, она очень интересная и она такая наболевшая. Если не считать этапов первой волны демократов на заре обретения независимости, потом была сильная последняя классическая оппозиция, это, наверное, движение за реформы 2005-2006 года. Да? Потом история повторилась в виде фарса. Это в качестве примера назовем апрельские выступления оппозиции 2007 года, которые прошли под брендом Объединенного фронта. Сегодня оппозиция, на мой взгляд, это некая очень сильно размытая субстанция. Оппозиция, скажем так, она ныне не очень персонализирована. Она сейчас существует без единого какого-то командного центра. То есть она выстроена таким неким сетицентрическим образом, где просто очень много разных ячеек. Но это взгляд со стороны. И хотя я как журналист, как медиаэксперт стараюсь отслеживать все, что пишется на эту тему, но это все-таки, еще раз повторю, это сторонний взгляд, сторонняя оценка. Поэтому интересно было бы услышать вашу оценку, вашу характеристику. Что же сегодня собой представляет кыргызстанская оппозиция? Спасибо большое, Азамат Мырза, за приглашение в вашу программу. Вы заметили о том, что у меня, возможно, несколько статусов. И вчера даже в социальных сетях, в Фейсбуке я изменил свою профессию в разнорабочие. Я думаю, что оно характеризует хорошо. До этого, когда я, например, представлялся за рубежом, то говорил о том, что я, скорее всего, массовик-затейник. Это тоже, в принципе, было правдой.
Ну, наверное, опять же, то, что вы меня пригласили обсудить оппозицию, это, наверное, характерно в том смысле, что я не представляю никакое тоже оппозиционное движение. И, по сути, потому что нету никакой институционализированной политической оппозиции. И даже те фракции, которые формально числятся оппозиционными в парламенте, их назвать в чистом виде оппозиции невозможно. И это не только сейчас, это и на протяжении президентства Атамбаева так и было. Мы сейчас говорим об оппозиции, и это напрямую связано, и 7 апреля, День революции, это напрямую связано с тем, что происходило в 2005 году и 2010 году. И вот вчера очень хорошее было обращение Атамбаева, где он, наверное, впервые, до этого он об этом так не подчеркивал, но в этот раз, не будучи президентом, уже в статусе экс-президента, он подчеркнул о том, что события Аксайские 2003 года, 2005 года, революция 24 марта, и 2010 года — это единая цепь. И я думаю, что это очень такое ключевое признание, которое характеризует, наверное, такой перелом в оценке. И то, что это именно с уст президента, который подчеркивал именно важность 7 апреля только, оно очень хороший такой поворот. Но опять же, эти события, нельзя говорить о том, что мы вот только в Кыргызстане. Эти события происходили, так называемые цветные, которые ближе нам, это на Украине в 2004 году, потом в Грузии тоже была революция. Есть некий баланс. И самое главное, есть всегда влияние общества и гражданского общества, и общества на местах, групп влияния, на принятие решений в центре. Я вот так думаю. Адиль, вот замечая некоторые изменения, вот фокус деятельности оппозиции, ну, мы поняли, да, что оппозиция сейчас уже немножко трансформируется, но давайте по привычке и по традиции называть оппонентов власти, да, вот именно все-таки этой дефиницией. Очень заметный крен вот из политической конкуренции, то бишь борьбы за власть. Тем более, что у многих просто и нет никакой возможности бороться за власть, потому что слишком много сил оказались вне стен парламента, и таким образом, может быть, даже выключены из активной и деятельной политики. И вот крен этот произошел в сторону, ну, определенной правозащитной, что ли, деятельности. Это получается хорошо, да? Там единственный минус, что не всегда голос улиц помогает в решении каких-то проблем, когда идет очень сильное искажение и грубые нарушения там, прав человека. Последний случай — это история с народным поэтом. Ну, народный поэт не в смысле статуса, да, который государством присуждается, а такого акына-демократа, если можно сказать, Ормукова. Абсолютно садистское, абсолютно чудовищное обращение с человеком, который всего лишь навсего, пусть и остро, но высказал какое-то определенное свое личное мнение. Такая деятельность, конечно, она очень ценна, потому что она напоминает обществу о каких-то вечных истинах, да, как бы это высокопарно, пафосно не звучало. Но все-таки меня волнует по-настоящему вопрос этой трансформации оппозиции, потому что из некой личной позиции, некого мировоззрения оппозиционная деятельность превращается в какой-то технологический инструмент больше. То есть нынешние оппозиционеры, они уже, скажем так, собираются не на площадях, чего давно не было, они собираются в шикарных конгресс-холлах, да, самых элитарных, самых дорогостоящих отелей.
Они используют, скажем так, какие-то технические новинки. Мы их каждый день можем видеть там в прямом эфире Фейсбука, других социальных сетей. С одной стороны, это хорошо, потому что меняется время, меняемся все мы, оппозиция в том числе. Но с другой стороны, вот та самая струна душевная, прям даже где-то, если хотите, вот с надрывом, да, это то, что мы раньше называли голосом совести нации, да, это те люди, как бы мы к ним ни относились, но они всегда были заметны, они всегда находили нужные слова, которым народ внимал. Они были духовными авторитетами, они были какими-то политическими ориентирами. Сейчас все становится слишком среднее, слишком стандартно и, может быть, даже слишком спокойно. А чего тогда завтра ожидать? Ну, если мое наблюдение, конечно, если вы соглашаетесь с моим наблюдением, если не соглашаетесь, ну тогда дайте свою картину. Вы правильно заметили об истоках оппозиции, наверное, вот вспоминая и акына-демократа, это Тухтугула Сатылганова, который был определенным символом оппозиции, так сказать, да, потому что это был голос правды, который, в отличие от других акынов, он никогда не продавался. Это вот тот образец, который есть. Но почему-то вот в 20 веке, наверное, это из-за того, что и 16-й год был, и 37-й год был, ну и власть в Советском Союзе, она пришла и полностью трансформировала от общества аграрной страны даже не аграрной, а кочевой страны до индустриальной фактически. У нас в стране не было, по сути, диссидентов, то есть никого мы не можем назвать какими-либо диссидентами. Конечно, был определенные намеки со стороны Айтматова в произведениях, но вот такой открытой какой-то критики власти не было. Хотя, наверное, в период Горбачева именно он стал определенным символом тоже гласности. И даже говорят о том, что Горбачев именно от него получил вот этот сам термин гласность. И то есть его же проповедникам, ну, и более в международных масштабах, ну, тоже вспомню, например, Искусский форум, когда он собирал тоже, да, и вот там тема гласности, свобода мысли, она была определяющей. Я думаю, что у нас в Кыргызстане не до конца осознан феномен демократического движения Кыргызстана, который, несмотря на отсутствие диссидентов до этого, вдруг возник. И возник же он же не после обретения независимости Кыргызстана, а до этого. И костяк там составляли, например, не политики и не депутаты там, Верховного суда, которые там доярки или чабаны, да, а там действительно костяк составляла творческая интеллигенция. Другой вопрос, что там время, ну и там были, представьте себе, там был политик потом Евребек Абдрахманов, но в то же время Табылды Эгембердиев. Был журналист Таншыбек Чортаген. Но потом в то же время был Джипар Жекшиев, то есть и в то же время Топчубек Турманалиев, да, то есть совсем разные личности и в разный период, но вот их объединило только одно. Но опять же их объединило тогда, мне кажется, вот такой чисто протестная вещь в отношении коммунистической партии. Они говорили о том, что мы должны ликвидировать коммунистическую партию, и тогда все будет хорошо. А вот позитивной повестки дня у этого движения и каким образом они видят Кыргызстан, к сожалению, на тот период нет. Потом всегда вот болевая точка оппозиции в Кыргызстане, на мой взгляд, является слишком персонифицированный характер оппозиции. То есть люди объединяются не по принципу идей, ценностей и тому подобных, а потому что человек, кто он такой, его харизма, личность. То есть это, наверное, опять же исходит от нашей истории, когда нам нужен батыр, такой, знаете, батыр, и поэтому у нас во многих случаях и даже криминальных авторитетах мифологизируют, создают из них образца и героя, несмотря на криминальное прошлое. Опять же, это, наверное, связано с тем, что для нас важна именно визуальная картинка, слова, то есть хлесткость такая, и поэтому и сила определенная, и поэтому мы вот так это позиционируем. А
уже ценности, идеи, программы — это вот уже на второй план. И этим пользуются политики, на самом деле, наши. Когда нет идеи и ценностей, тем больше конъюнктуры в политике. И они быстро переходят из одного лагеря в другие. То есть бывшие друзья, которые, например, Сооронбай Жээнбеков, Атамбаев 3 месяца назад были единой командой, сейчас это уже, по сути, политические противники и два лагеря, которые вот мы сейчас видим. Но я бы не снимал ответственности прежде всего от народа, потому что, опять же, у нас политики пользуются тем, что у людей очень короткая память. То есть у нас даже не вспоминают и не хотят вспоминать, что человек делал до этого. То есть нет определенных рефлексий на то, что произошло раньше. И, например, из-за, наверное, отсутствия вот этих рефлексий, многие те преступления, которые, например, были в период Акаева или Бакиева, не расследуются и не раскрываются. То есть мы просто показали виновного за все происходящее, Бакиев и Акаев. Все. А то, что этими делами, эти грязные дела делали отдельные люди, мы об этом не вспоминаем. Например, аксийские события. Ни один виновный прокурор, начальник милиции и сами милиционеры, которые стреляли, да, которые сажали самого Бекназарова, который вот этот всплеск сделал и повлек в конце концов революцию 2005 года. Никто из них не привлечен к ответственности. Мы до сих пор не знаем до этого, кто убил Султана Ибраимова. Мы не знаем, кто убил Исанова. То есть говорят, что с Кумтором это связано. Во время Бакиева тоже очень много вещей произошло. Мы до сих пор, в конце концов, не знаем, кто убил Павлюка. Мы же не знаем об этом. Мы говорим о том, что это было политическое, а кто на самом деле стоял за этим, тоже непонятно. На самом деле у нас очень много сюжетов действительно такого голливудского масштаба, потому что очень много страстей, энергетики, этого объяснения, но из-за неразвитости кинематографии и творческая интеллигенция находится в загоне. И поэтому нет понимания, и от этого у людей, опять же, с одной стороны, они пытаются опять верить, но в то же время подсознательно понимают о том, что опять же ничего не изменится. И люди уже тотальное недоверие ко всем революциям, политикам, и поэтому это больше всего проявляется на выборах. Когда политики к ним приходят, они что-то говорят, но людям важны деньги. Уж лучше мы сейчас от тебя 2000 сомов получим и проживем где-то 2 недели, чем будем твои сладкие уста слышать на протяжении 5 лет, а ситуация реально не изменится. Примерно такая ситуация. Но мне плачевно, знаете, в чем? Вроде бы мы всегда хвастаемся, что у нас вроде бы демократия, что у нас все хорошо, но вот я смотрю на российское телевидение, и вот там даже знаете, люди, которые имеют авторитет моральный, они всегда говорят правду, вот как есть. Вроде бы мы говорим, что Россия авторитарный режим, но вот там происходит, например, Кинотавр, или какие-то другие масштабные мероприятия, или интервью очень такое резонансное, сейчас, слава богу, YouTube есть. И мы видим, что они очень хлесткие вещи говорят в отношении власти. У нас почему-то мы в критику только, то есть реальную оценку ситуации в стране перекидываем на политиков. А это неверно. То есть моральные авторитеты, актеры, режиссеры, журналисты в том числе, и они тоже должны давать, как мне кажется, моральную оценку того, что происходит сейчас. Люди в этом нуждаются, для того, чтобы хоть какую-то атмосферу доверия в стране возникла, мне так кажется. Адель, вы очень к месту упомянули про журналистов. В принципе, это у меня и так было запланировано в качестве следующего вопроса. Это тема СМИ. СМИ, вообще по природе, да, это некая оппозиционная субстанция, это, скажем так, ее ДНК. Если отминусовать опыт советской журналистики. Хотя, вы знаете, и тогда, даже при Советском Союзе, но все равно коммунистическая партия за журналистами оставляла какие-то границы свои. Журналист,
корреспондент даже районной газеты, он считался большим человеком. Приезд журналистов с каким-то репортажем в какой-то город или поселок, вообще оно превращалось в какое-то нерядовое событие, все начинали паниковать, бегать. Публикация в центральной прессе, это вообще производило, скажем так, эффект некоего цунами. У нас в Кыргызстане тоже СМИ в разное время и в разной степени тоже всегда являлись таким, образно говоря, наконечником копья оппозиционного настроя, требования к переменам, воззваний к очищению. Мы помним все эти примеры, не будем даже перечислять. Да? Когда-то флаг несла телерадиостанция «Пирамида». После мартовской революции этот флаг подхватил независимый телеканал НТС. Да? То есть всегда какой-то процесс был. Сама история на передний план выносила то или иное издание. Были журналисты-бренды. Вспомним того же Мелиса Ишимканова, Рину Приживойт, Замиру Сыдыкову. Сейчас сложилась парадоксальная ситуация, когда СМИ до сих пор сохраняют свое влияние, но журналисты в массе своей, они очень стремительно становятся аполитичными. Я, откровенно скажу, лично я не знаю, как к этому относиться. Но, конечно, если смотреть только на нашу действительность, вот эту апатию можно понять. Потому что такая череда разочарований у журналистов, да, и, скажем так, слишком много они обманывались в своих ожиданиях. Они кого-то возводили на пьедестал, а потом видели, что кого они возвели на пьедестал. Может быть, вот такая вынужденная реакция, когда журналисты просто так отворачиваются, да, от действительности, не хотят в ней принимать какого-то такого участия акцентированного, да, ограничиваются просто ролью комментаторов со стороны. Но глядя на примеры из других стран, и даже включая Россию, как вы совершенно верно заметили, где оппозиционная повестка в работе СМИ никогда не прекращается, им тяжело, их штрафуют, их закрывают, их сажают. Но все-таки, скажем так, это место пустым не остается. Скажем так, отряд теряет одного бойца, на его место появляется как минимум один, а то и двое. Если посмотрим, например, скажем так, Соединенных Штатов, изучая вот все интересные кейсы, связанные с тем же Нью-Йорк Таймс, да, с прочими известными изданиями, там вспоминаешь просто вернее, тебе напоминают о главной миссии СМИ, да, всегда быть критиком власти. Да, и это к СМИ действительно это больше применимо, чем, скажем так, оппозиционность, да, потому что это определение нас немножко уводит в сторону, а критицизм, контроль над властью, выполнение некой миссии общественного института, который на самом деле выполняет функцию четвертой власти, пусть даже эта функция, да, она такая абстрактная и отвлеченная. И самое главное, есть авторитет среди читательской и зрительской аудитории, потому что все эти СМИ, о которых мы говорим, просто флагманом является Нью-Йорк Таймс, да, потому что он и в цифровой журналистике сейчас лидер, у него больше всего платных подписчиков, да, они всем показывают, как надо работать, и при этом
сохраняют независимость. Более того, они открыто принимают вызов даже со стороны президента Трампа, ну, сегодня, да, в данном случае. Они, скажем так, активно дискутируют с ним. Ну, я не знаю, насколько применимо вот для формата видео слово «воюет», да, но в каком-то смысле воюет. Ну, все-таки, что делать нашим СМИ? Какими они должны быть? Где находить силы для того, чтобы быть критиками власти? И удерживаться, кстати говоря, от излишней аффилированности с политиками, потому что другая беда наших СМИ, или они совсем апатичные и аполитичные, или они совсем уже туда куда-то, да, в объятия политических, олигархических каких-то центров прям сами падают с радостными возгласами. Вот какие можно вот дать рекомендации, что очень важно отметить, что все-таки, ну, привело бы к тому, что у нас пресса все-таки стала бы самостоятельным игроком и выполняла бы свое предначертание, свою изначальную функцию. Я думаю, очень важный вопрос, Азамат Мырза, вы затронули. Вот оценка внешняя о Кыргызстане как островка демократии в период начального Акаева, она была связана именно относительной свободой слова, которая была именно в Кыргызстане. А то, что Атамбаев сейчас заявляет о том, что парламентская система должна до конца возыметь действие, она невозможна без свободной прессы и свободы слова. Потому что парламент — это самый открытый орган, и от того, насколько он будет открытый, от этого будет эффективность. А то, как он будет открытый, от этого зависит, как мне кажется, от работы СМИ. И вообще существование свободы слова, оппозиции, свободных партий и их эффективность, в том числе институтов гражданского общества в виде профсоюзов, НПО, которые есть в Кыргызстане, они очень активны. Опять же, без прессы невозможно. Поэтому переоценить значение его, особенно в Кыргызстане, невозможно. Потому что единственная вещь, которой мы действительно можем гордиться, и до сих пор, на мой взгляд, несмотря на то, что происходит небывалый доселе прессинг, он связан с тем, что у нас действительно средства массовой информации, и в том числе отдельные журналисты, они всегда играли очень ключевую роль и в политике, и в общественной жизни Кыргызстана. И, наверное, с этим связано с тем, что многие журналисты, которых вы упомянули, тот же Мелис Эшимканов, Замира Садыкова, Рина Приживойт, вот Доромбек Садырбаев, он тоже писал, его тоже можно назвать журналистом, публицистом. Они все уходили потом в политику. То есть и Адахан Мадумаров. То есть они дорастали до такого уровня, когда и их слово, их любое мнение, оно воспринималось намного сильнее, чем бывших партийных функционеров советских, тяжеловесов, так сказать. Другой вопрос, как потом складывалась их дальнейшая судьба. И потому что во многих случаях это повторяется с теми журналистами, которые сейчас пришли в парламент, но почему-то в прошлый период говорили о том, что свободы слова нет, а сейчас почему-то молчат. И это, конечно, вызывает недоумение. Опять же, это связано, наверное, с тем, что они знают о том, что у людей короткая память, и мало кто вспомнит. И с другой стороны, наверное, это связано с тем, что у нас в основном выбор того, кто станет депутатом, зависит не от воли людей, а от руководителя того партии, который будет назначить депутата в своей партии, не из-за того, насколько он будет эффективно взаимодействовать с обществом, а насколько он будет лоялен именно к лидеру этой партии. Потом, наверное, проблема еще заключается в том, что у нас очень небольшой рынок, вообще это связано с финансами, и то, что прежде всего телевидение, оно больше всего всегда было ангажировано до последнего времени. Но сейчас ситуация немного меняется в связи с тем, что
дешевле выходить, то есть дешевле в цифровой в пакет войти и там уже вещать. И меня, конечно, очень радует то, что очень много средств массовой информации появляется независимых телекомпаний. Prime TV, New TV, Next TV, все вот. И сейчас контент у всех акцент не только на развлекаловку, так сказать, а на обсуждение общественно-политической ситуации в стране. И это, конечно же, создает альтернативу КТР, который вот во все времена был рупором власти и особенно в регионах влиял на то, что власть продолжала вести себя безнаказанно. То есть я повторюсь, то, что во многом революцию 2005 года сыграл КТР, потому что до этого, например, ни слова про то, что были убиты в аксайских событиях люди, именно КТР об этом молчал и преподносил совсем другую картину. И это, конечно, вызвало такое массовое недовольство людей. И в период Бакиева было, и в период Атамбаева это было, когда, например, Юпигейт, первые вот эти записи переговоров так называемых, то есть главный государственный канал превратился в совместный орган с КГБ нашим, с ККМБ, когда они вот из-за записей потом это все фальсифицировали и показывали оппозицию как врагов народа. Это, конечно, до сих пор остается очень большой проблемой, на мой взгляд, потому что КТР не меняет свою содержательную функцию, он не становится общественным. И наблюдательный совет, который там формируется, во многом он опять же, не от имени общества выступает, а от имени людей, от власти. То есть, потому что, наверное, это связано с тем, что он формируется во многом из-за парламента, от парламента и от президента. И они становятся зависимы от тех людей, которые выдвинули. А те, в свою очередь, зависимы от аппарата президента. И поэтому, опять же, это орган, по сути, аппарата президента получается. Но опять же, мне вызывает удивление, конечно, когда члены того же наблюдательного совета в период Атамбаева не видели ничего плохого. А вот они выходят за пределы наблюдательного совета и потом превращаются в ярких критиках прошлого президента. И, честно говоря, сейчас мне удивительно. Я вот помню, вот единственное, наверное, несколько человек, можно было сказать, кто критически высказывал в отношении Атамбаева. А сейчас, знаете, вот такой хор появился, аж даже неудобно что-то плохое говорить об Атамбаеве, знаете, вот в этой связи. Но опять же, у людей спроса особо нет в отношении ним, но это вызывает некое разочарование. Опять же, вот КТР и его проблема заключается в том, и вообще в других государственных каналах, то, что вот вы правильно сказали, есть такие действительно независимые средства массовой информации, которые влияют не только на политику США, да, но и на мировое СМИ, это можно сказать, да, которые вот. А из-за того, что у нас второй язык русский, мы опять же ориентированы на Россию. И то, что вот такая пропаганда, она идет, это, конечно же, очень плохо влияет не только на общество наше, которое полностью покрыто российским зонтиком вещания, но и на средства массовой информации в том числе. Потому что те методики, которые используют пропаганды в России, они транслируются здесь, и опять же вот эти методы поведения наши тоже используют. Это очень плохо и нехорошо. Вот я приведу пример. Даже вот на кыргызском языке международную повестку КТР он переводит с уст и из позиции государственных каналов «Россия» или «Первого канала», говоря, например, о Крыме. Хотя это понятно, что это не совсем, то есть однозначная позиция, правильная, и поэтому Кыргызстан однозначно не поддерживает, например, отсоединение Крыма. Да? То есть вот такие вещи есть и происходят. Я вот, заканчивая, я хочу сказать, но в то же время сейчас очень сильно вот на то, что, может быть, журналисты не так влияют, может быть, на процессы, да, с тем, что во многих случаях и гражданские активисты, и политики, они уже, у них в виде соцсетей уже есть, они не нуждаются в посредниках в виде газет, телевидения, журналистов, то есть они могут напрямую вещать. Это, например, Трамп тоже демонстрирует, когда он через твит, хотя его администрация этому как-то противится, пытается это остановить, это хулиганство, но он продолжает это делать, и через соцсети он напрямую обращается к людям.
И я думаю, что это позитивное явление, в принципе, и во многом это способствует тому, что и политики, и гражданское общество учатся писать, учатся трансферировать, то есть без переводов, так сказать, да? От журналистов напрямую обращаться к людям и сразу находить отклик от людей. Соцсети нельзя переоценить их значение, потому что их роль только возрастает. И они выполняют роль же не только для общества и для политиков в виде трансляции идей. Они выполняют роль для средств массовой информации, потому что во многом информацию те же журналисты, которые потом перерабатывают эту информацию, создают качественный нормальный продукт, опять же, они получают от соцсетей. И, наверное, то, что власти, опять же, демонстративно, и, мне кажется, запланировано, многие иски подали, и давление происходит в том числе на Ормукова, которого вы упомянули, оно связано именно за публикацией в соцсети. И уже несколько прецедентов было, когда именно за публикации в Фейсбуке человека осудили, меня в том числе. Это, опять же, говорит о том, что и КГМБ вызывал нескольких в Джалабадской области, около 40 человек на допросы. Это, опять же, это делается не для того, чтобы их посадить или еще что-то сделать, а это сигналы всегда для других, чтобы более... То есть это не поле, где вы можете все делать. То есть мы вот и здесь будем тоже контролировать и делать. В принципе, я считаю, что задавить свободу слова у нас не получится. 30 лет, 28 лет это показали. Даже самые одиозные времена Акаева и Бакиева всегда была «Республика», например, газета, были «Свободные горы», была телекомпания «Пирамида», даже телекомпания «Пирамида», да, со своими трудностями. «Лица» выходили. То есть это все были газеты оппозиционные, несмотря на то, что всегда вот это происходило. А сейчас, на самом деле, в связи с мировыми технологиями, в связи с этими больше возможностей для трансляции своих идей. Я, в принципе, в связи с этим оптимистичен. Я даже оптимистичен политикой властей. Я все-таки считаю, что смягчаться давление будет. Оно не будет таким сильным, потому что во многом те процессы, которые происходили в отношении средств массовой информации, гражданских активистов, политиков, за их позицию, именно оно было направлено на зачистку политического поля и на реализацию политики преемник в виде Сооронбая Жээнбекова. То есть эта политика сделана, и мы уже видим некоторую политику смягчения. Но, конечно же, это зависит от гражданского общества, от нас с вами, и от других политиков, которые сейчас начали активизироваться, от того, чтобы этот процесс все-таки остановить. И у нас действительно, опять же, нас называли, не Монголию называли, жемчужиной Центральной Азии, да, свободной, а именно Кыргызстан. Опять, чтобы мы вот эту функцию опять на себя взяли. Ну, буквально каждое слово нашло такой живой отклик у меня, поскольку, ну, наверное, вот, состояние нашей журналистики, наших СМИ, это вот то, о чем там невольно приходится думать, переживать каждый день. И позвольте просто в качестве как бы своего добавления к вашим мыслям сказать, что я тоже уверен, что свободу слова в Кыргызстане никто задушить не сможет, но очень становится острым вопрос, а что, собственно говоря, делать со свободой слова? То есть воспринимать как спонтанные, импульсивные выплески таких сиюминутных мыслей, негодования, критики. Это хорошо, но хотелось бы что-то более осознанного, зрячего, что-то более стратегического, когда СМИ, это превращалось бы не в забор, где каждый может написать все, что хочет, а чтобы СМИ стали поводырем всего общества, таким, скажем, форвардом, да, который уверенно ведет мяч и забивает нужные голы. Но это, наверное, тоже определенный путь нужно пройти. Это тоже, наверное, какая-то эволюция, это тоже, наверное, какое-то развитие. И вот, чтобы закольцевать наш разговор, опять вернуться к основной теме, да, судьбы нашей оппозиции, ее будущее, хотелось бы вспомнить и нашим зрителям посоветовать. У нас на сайте Центр KG в разделе «Видео» вы сможете найти запись, я сейчас точно не помню, но это, по-моему, осенью прошлого года, тема называлась, или даже зимой,
Тема называлась «Как нам обеспечить гарантии деятельности парламентской оппозиции?». Вот. Почему это важно? Нам уже, наверное, придется смириться с тем, что у нас не будет таких ярких трибунов, демократов, как Табылды Эгембердиев, как наш аксакал Доромбек Садырбаев или Адахан Мадумаров вот в пору его политической юности, да, когда он был действительно голосом во многом. Фамилии в данном случае значения не имеют, потому что это целая когорта была. Там каждая звезда, каждый оставил свой след в истории. Это, наверное, просто фамилии мы назвали, чтобы временной тот отрезок указать и напомнить, о чем мы говорим. Так вот эта романтическая эпоха демократии, оппозиционной деятельности, вот такой искренней, не покупной, не конъюнктурной, наверное, больше не повторится. То есть невозможно войти дважды в одну реку. Как бы нам ни было, но зато у нас есть некие ориентиры, маяки, на которые мы можем смотреть. Пусть они немножко там с ностальгическими нотками, а жизнь неумолима, к сожалению. Мы вполне допускаем, что вместо этих трибунов уже должны приходить такие вооруженные точными знаниями, хладнокровные люди, которые, пусть даже без внешней яркости, броскости, будут неумолимо и неутомимо бить в нужные точки, добиваться изменений. И, конечно, на сегодня в качестве вот этого поля оппозиционной деятельности в первую очередь мы называем парламент. Потому не зря один из итогов 2010 года, его ценности, это следующий шаг в усилении парламента. Вы, в принципе, об этом и упомянули в начале вашего выступления, когда и причем создали целый ряд. Это касается не только Кыргызстана, это Молдавия, это Грузия, безусловно, Украина. И вот, анализируя состояние во время той передачи, мы поняли, что кроме заявлений, деклараций, похвастаться тоже нечем. Прописать в Конституции доминирующую роль парламента как одной из ветвей власти оказывается очень мало. Как бы там мы ни старались, как бы мы себя не убеждали, мы все равно видим, что в парламент проходят там попутчики, политические спекулянты, ангажированные люди или просто бизнесмены, да, у которых там, скажем так, народ думает об одном, а у них совершенно другие цели. У меня были определенные мысли о том, что мы просто должны быть такими категоричными прагматиками. И если мы хотим, чтобы парламент стал с полем, где вот оппозиция с властью могла бы сшибаться, а в результате этого происходил бы прогресс, улучшение, где происходил бы взаимный контроль друг над другом, в результате чего как раз-таки мы могли бы быть спокойными в плане невозможности рецидива там, семейно-кланового правления, семейного правления. Просто взять и принимать осознанные и четкие решения. Да? Вот, например, я думаю, почему бы государство не могло бы принять закон, скажем так, вот, что допускать до парламентских выборов только те партии, которые на обязательной основе раз в год, как это, собственно говоря, у них же в уставах и прописано. Я изучал все уставы наших партий, но они съезды проводят в основном только перед предвыборными кампаниями. Почему бы законодательно не закрепить норму, что у таких партий обязательно должны быть свои партийные средства массовой информации, пусть не газета и телевидение, что дорогостоящее и сложно технологически, но хотя бы издавать онлайн
сайты, где содержалась бы полная информация об их деятельности. Почему бы не сделать жесткую фиксацию членства в этих партиях, чтобы мы как раз-таки не видели этих богатеньких буратин, которые просто как бы с помощью своих денег обеспечивают проведение этих кампаний. Почему бы не изменить саму суть этих предвыборных кампаний, которые сейчас превращаются просто в гигантское там сорение деньгами, кто кого выиграет в этом финансовом споре и больше займет эфирного времени на телевидении и площади печатные в газетах, а переместить агитацию только на общественные телеканалы, бесплатно, да, но платой в данном случае являлось бы как раз выполнение этими партиями своих обязательств перед государством и перед народом. Это прежде всего открытость, четкость, наличие программ и жесткая структура как самого членства, так и списков предвыборных. Когда не получалось бы так, что там, ну, условно говоря, после победы на выборах в какой-нибудь фракции на первом месте не оказывался бы человек, который в списке был там где-то 40-м или 50-м, потому что это тоже элемент коррупции, это тоже элемент обмана электората, это использование каких-то не очень благовидных и достаточно грязных предвыборных технологий. Вот когда, на ваш взгляд, вот вообще само государство и общество вот дорастет до, ну, до такого, скажем так, ну, взрослого подхода, да? Вот мы все время говорим, почему у нас не меняется жизнь, а иногда получается, что мы просто не принимаем жестких каких-то четких законов, которые бы нас в конце концов и приводили к этой хорошей жизни, потому что одних благих желаний и чисто таких слишком общих декларативных законов или конституционных там установок оказывается мало, потому что вот эта размытость, эта расплывчатость формулировок, законов, она приводит к тому, что приходят очень такие дельцы, да, которые, используя все эти лазейки, делают так, как удобно и нужно им. Вы правы, вот мы все равно демократические процессы у нас препонами, но идут, но и мировые тенденции тоже, мы от них не уходим, мы в этом тоже поезде. И в связи с развитием цифровых технологий тоже мы быстрее получаем информацию со всех уголков мира. Но в связи с этим возникает другая проблема – это атомизация общества. Это вот когда появляются субкультуры, субсредства массовой информации и вообще субгруппы, которые формируют свои, то есть существуют сами по себе. И это, наверное, опять же влияет на отсутствие определенной солидарности среди не только журналистов, а вообще в обществе. Вот я вот когда вижу, и для меня это всегда было удивительно, посадили человека за то, что он высказывал негативную точку зрения, да, по отношению к власти, и перешел какие-то линии, на их взгляд, красную линию. И вот люди, которые его поддерживают и выходят на его сторонники, они всегда, вот, например, не соединялись с другими политическими заключенными и сторонниками. Они всегда говорили о том, что это, может быть, он виноват, а наш-то точно не виноват. Хотя одна статья, одна линия. И я всегда говорил там, тем же представителям Народного парламента, Объединенного оппозиционного движения, который Бектур Асанов, Кадыров, Текебаева, сторонникам Садыра Джапарова, другим политическим заключенным, тем же саруйцам, которые сидели в тюрьме. То есть их очень много. И я всегда им говорил о том, что эта тенденция одна, и статьи одни. Но если не объединиться, если не выступать с единой точки зрения на то, что это политический прессинг, только тогда ваши требования, они будут и возымеют действие. В конце концов, они к этому пришли, но не тогда. То есть каждый всегда воспринимал, что наши-то чистые, а вот они-то, может быть, как раз и хотели свергнуть власть, хотя этого не было.
А также происходит и средств массовой информации. Вот только как тогда, когда в отношении конкретного журналиста или издания появляются иски и давление, только тогда они начинают говорить или кричать. А вот когда другим средствам информации, я не говорю про всех, но в целом так происходит, когда так происходит, то всегда немного в стороне от этого исходит. И, конечно же, вот отсутствие солидарности определенной, исследования принципам определенным, оно вот к этой проблеме, на мой взгляд, ведет. И, ну, я бы вот свободу слова и средства массовой информации не рассматривал отдельно, а в целом это связано с политической системой в стране, несовершенной. И когда президент говорит о том, что многие, больше половины дел, которые расследуются счетной палатой, не доходят до прокуратуры, а прокуратура по этим делам не возбуждает уголовные дела, и потом только половина возбужденных уголовных дел, как со стороны ГКМБ, АКС ГКМБ, Генеральная прокуратура, финансовая полиция достигает суда, а суды, в свою очередь, только половина этих дел выносят приговор. То есть это говорит о тотальной несовершенстве этих силовых правоохранительных органов, которые напрямую влияют не только на свободу слова и на состояние средств массовой информации, а вообще на нормальное взаимодействие гражданского общества и властью. И отсутствие доверия – это очень большая проблема, потому что, опять же, это связано с экономикой. Если суды не работают, если нет доверия правоохранительным системам, никакой нормальный инвестор, большой, которому все доверяют, сюда в Кыргызстан не придет. Потому что для них главное условие, чтобы к ним завтра под каким-то поводом не пришли правоохранительные органы и не засудили потом, и не отобрали имущество и так далее. Поэтому я считаю, что мы должны и стараться видеть общую картину и всегда в целом стараться говорить о том, что без открытости парламента и без чистоты правоохранительных органов и без того, чтобы президент не выходил за пределы своих полномочий, реального развития свободы слова и средств массовой информации в Кыргызстане не будет. Вы затронули партии, парламент. На мой взгляд, у меня есть тоже идеи в этой области. Я считаю, что в Кыргызстане только лишь институт партий и через этот институт развития парламентаризма он несостоятелен. Я поддерживаю президента в той части, что тот же президент, он должен избираться через парламент. Я думаю, к этому мы должны прийти. И это, в свою очередь, повысит статус парламента. Но не такой парламент, который формируется таким образом. Я считаю, что у нас все-таки должна быть двухпалатная система. Сенат или Курултай, Верхняя палата, где при ротационном порядке депутаты местных кеңешей, будь то аильный кеңеш или районный кеңеш, то есть это обсуждаемо, но это опять связано с территориальной реформой, которая произойдет там, чтобы там избирались депутаты сессионно на парламент, и они таким образом, Верхняя палата каким-то образом контролировала популистские выходы Нижней палаты, которые будут полностью формироваться через партийную систему. И тогда будет, во-первых, представительство мест, и более качественная проработка законов, когда Верхняя палата, то есть Нижняя палата, она инициирует законы, популистские в некотором смысле, а потом это будет через качественную обработку Верхней палаты, она будет выходить в виде нормального документа. И только вот Верхняя и Нижняя палата, они, соединившись, должны избирать президента, на мой взгляд. Но президент, при том условии, что его полномочия, особенно в части влияние на экономику страны, оно будет снизено вообще до минимума. То есть ему, мне кажется, надо оставить две главные полномочия. Это представительские функции, это внешняя политика, но ограниченная, и это определенный контроль над силовыми органами, но мне кажется, что все-таки силовые органы, прежде всего ГКМБ, должны находиться под контролем парламента. А в свою очередь ГКМБ не занимался политическим сыском,
и не уничтожал оппозицию, а занимался лишь контрразведкой, потому что ведение разведывательной деятельности за рубежом нам не по карману, понятное дело, и нам особо этого не надо. То есть важно, чтобы просто контрразведка. Вот на этом сосредоточившись, мне кажется, это в свою очередь опять же влияет на то, что оппозиция будет развиваться, и на свободу слова в стране, я так полагаю. Безусловно, политика – это искусство. И те, кто находится в политике, реализуют ее, должны на свою сферу деятельности смотреть именно как на искусство. Потому что политическая реальность – это, собственно говоря, наша ежедневная жизнь, это имидж страны на международной арене, это инвестиционная привлекательность, это сама экономика страны, то есть насколько она успешна и насколько мы, граждане этой страны, будем защищены, иметь рабочие места, получать хорошие зарплаты. Экология – это тоже политика. Потому что, посмотрите, город, он просто опустынивается. Да, где-то там что-то компенсируется новыми посадками, но когда это вырастет, и все ли вырастет, а не появятся ли к этому времени у нас еще и другие какие-то планы по переустройству улиц, в результате чего и новые посадки куда-то потом исчезнут. Вот это все политика. Все абсолютно политика, но самое главное, есть политика политики. А это, безусловно, это президент, институт президентства, это исполнительная власть, судебная власть и парламентская власть. И поскольку, скажем так, судебная власть – это сугубо профессиональная сфера, куда просто так с улицы не попадешь, там надо очень серьезно учиться, очень нужно делать какую-то длительную карьеру, завоевать авторитет, а потом уже стать судьей, то все остальное это действительно открыто для народа. То есть любой человек, который поставит себе цели, выстроит себе четкий жизненный план, найдет для себя политические какие-то ценности, ориентиры и будет очень убедителен, сам добровольно пойдет на какие-то жертвы, да, это что? Это финансы, это семейные какие-то отношения. Может завтра кто-то из них оказаться, я не знаю, там, нашим Ли Куан Ю, да, или кого мы еще очень часто приводим в качестве примеров. Но, знаете, для меня идеал это когда все мы по чуть-чуть были бы этими самыми Ли Куан Ю. Потому что одно дело ждать спасителя Отечества, да, когда он появится, кто это будет, насколько у него все хорошо получится. А другое дело всем вместе по чуть-чуть заниматься политикой, то есть вот именно тем самым улучшением нашей жизни. И чтобы политика была эффективной и успешной, конечно, над ней нужен сильный контролер, а это та самая оппозиция. Я думаю, вот самый главный урок, который мы должны и из нашей всей предыдущей истории независимости страны и нашего сегодняшнего разговора заключается, наверное, в том, что уже пора перестать смотреть на оппозицию как на это, скажем так, на представителей оппозиции, как на некоторых подвижников, людей, которые там несут героически свой крест, да, и куда-то поднимаясь на какую-то Голгофу, чтобы принять, я не знаю, там пусть даже славную, да, но мучительную гибель на глазах у людей. Оппозиция это становится просто одной из форм политика государственной деятельности, когда сегодня ты оппозиционер, а завтра, вот по принципу этих качелей, ты завтра становишься обладателем власти. А следовательно, тот, кого ты сменил, он тоже занимает
то же самое, это место твое. И так вот, скажем так, в результате этого появляется диалектика. Да? То есть оппозиция, она должна у нас стать, ну, в каком-то роде зоной комфорта. То есть это не значит, что вот быть гонимым, непонятым, да, какой-то изгой. Мы должны все вместе вот, наше политическое устройство нашего государства, нашего общества вот к этому приводить, чтобы оппозиционер, ну это даже, я не знаю, какой-то, может профессия, да, даже, превратилась просто в профессию. И я думаю, общее ощущение, Адиль, что это время как-то близится. Потому что, да, мы уже упомянули, пусть мы где-то, как-то, где-то со скрипом, с торможением, с какими-то окольными путями, но все-таки определенное развитие у нас идет, и дай Бог, в конце концов, чтобы мы пришли, да, из пункта А в пункт Б, и все у нас было бы замечательно. Спасибо, Адиль, за интересную, содержательную беседу. Спасибо вам, зрители, за ваше внимание, за уделенное время. Мы, конечно, будем продолжать политическую тематику. Адиль, я думаю, вы и в следующий раз не откажете нам в просьбе. Мы будем включать в разговор и других людей, которым есть что сказать о политике. Так что мы не прощаемся, да, а говорим до свидания, до новых встреч.